Происходящего. Що це за дипломат? Але, прекрасне але, оскільки новий рік 2017 випадає на... Ось, ты что получил день рождения? Ты? Чего? Пиздец же. Пидорас ёбаный.
Я его чуть не раскатнул, говорю, о, блядь. Ой-ой-ой. Ёбаный в рот. Что себе переломал? Блять! Чё, ебанулся, что ли, совсем? Смотрите, повторяюсь еще раз. Никто его не осуждал за его взгляды, за его как рождение произошло, за его намерения совершить действия, которые законом относятся. Посольство Кубы в Москве весь минувший
как коммуниста, вот он эту убежденность свою пронес через всю свою жизнь. Это очень важный урок для всех. Это